Это была композиция Вайнона's Big Brown Beaver, бобренок Вайнона группы Примус, который прозвучал в нашей программе для победителя 3-го майского конкурса программы Fusion Contact Бориса Чеканова. Ну а сейчас, я думаю, пришло время объявить условия нового 4-го по счету июньского выпуска Fusion Contact. Я надеюсь, что вы уже приготовились, чтобы записать или запомнить его условия. Итак, учитывая некоторую роковую направленность нашей сегодняшней передачи, конкурс также связан с хард-роком. Все, что вам нужно сделать, это назвать имя очень известного в рок-музыке человека. Этот человек мечтал прославиться как рок-музыкант, но его сценическая карьера сложилась не очень удачно, и в результате он выбрал другой путь к славе, а именно начал писать песни для известных хард-рок групп. Первая же написанная им композиция «I was born for loving you» – «Я родился, чтобы любить тебя» в исполнении группы Kiss стала необыкновенно популярной. В дальнейшем этот человек сотрудничал с такими известными группами, как Aerosmith, Bon Jovi и с Элисом Купером, и каждая написанная им песня неизменно становилась фантастически популярной. Итак, если вы знаете имя этого известного автора песен и композитора, то пишите нам по следующему адресу. Город Димитровград, почтовое отделение номер 13, до востребования Дине Алиевой. Город Димитровград, почтовое отделение номер 13, до востребования Дине Алиевой. И если ваш вариант конкурсного ответа окажется правильным, то вас ожидает приз – участие в съемках следующего выпуска Fusion Contact. И, конечно же, специально для вас в нашем следующем выпуске прозвучит ваша любимая композиция. Мы ждем ваших писем не только с ответами на конкурсный вопрос, но также и с предложениями, вопросами и пожеланиями. Но наша сегодняшняя программа подошла к концу. И в завершении мы, конечно же, предлагаем вашему вниманию еще одну музыкальную видеоновинку. На этот раз новый видеоклип группы Scorpions на композицию «You and I» – «Ты и я». Итак, Scorpions, ну а я с вами прощаюсь. Желаю вам всего самого-самого хорошего. Счастливо!